Книга, которую написал Фредерик Бекбедер, она называется ⁇ Любовь живет три года ⁇ Так вот, у главного героя этого, этого, этого рассказа, скажем так, вот, любовь, у него почему-то живет только три года. Он говорит, что это закономерность, что это химия, и что, в общем, после этого все заканчивается, и он вот так вот расставался со своими любимыми, пока, как говорится, не наступил на грабли или на грабли. И, в общем-то, он влюбился и понял, что можно любить всю жизнь. Так вот, я хочу сказать, что книга посвящается циникам. Книга повещ... посвящается мужчинам-реалистам, которые по факту становятся романтичными натурами и такие влюбляются. Жара! Жара! Жареное солнце! Солнце забыла Прощение с часы! по телефону прощения просить. та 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 опять до утра. Жареное солнце та больших